Всем привет, с вами я, Кэти, с канала Кэти Микс и моя обожаемая собака. Вот моя собака идет уже. Такая собака, сидеть. Есть собака. Вы, может, не будете видеть, почти что все, кому можете, не можете вы, наверное, видеть. Даже сейчас я попробую снять с того ракурса. Так, что-нибудь видно? Ну-ка, Эмма, даун. Эмма, даун. Нет, вообще. Понятно, сейчас я буду справляться с наушниками. Мне бы сейчас очень хорошо пригодился штатив. Но у меня нет штатива. И так, сегодня я буду дрессировать мою собаку. Значит, зачем она мне сейчас? Так, вот такая собака. На нее уже есть на моем канале обзор. Так. Дрессировать я ее буду с помощью... В качестве угощения вот сухарики. Вот, она их любит. Все. А я буду пить из моей колодочки, которую мне подарили. Смотрите, как прикольно. Кто подарил, я вам не скажу. Ну все. Давайте начнем. Итак, она, также Мишка, иногда может проскакивать маленький кот. Его зовут Манго. Он хороший. Она бы уже сухарик. Ладно, давай, Эмма, аккуратно. Да, Эмма. Ты что, интерес, что ли, уже потеряла? Нет, не потеряла. Вот. Вот она. Стоит на двух лапах. Вот она. Как я уже говорила, английский сеттер. Это охотничья порода собак. Она очень любит детей. Вот. Она вокруг хоровода меня танцует. Вот, она его обнимает. Так, все. Нет, не дам все равно. Так, давай, Блюбитон. Знаете, я как уже говорила в моем видео, это не очень сложное задание. Еще у нее очень... Название. Еще говорю, что у нее очень большая пасть, а еще надо было сказать, что у нее очень сильные челюсти. Потому что она своим ртом делает то, что я не могу сделать своими двумя руками. Представляете, какая это сильная, мощная псина? Так, давай еще чуть-чуть поиграем с Мишкой. Все. Мишка устал. Обязательно Мишку вот так делаем и кидаем наверх. Итак, теперь мы будем по команде собака сидеть. Так, сейчас я покажу вам условные знаки. Это вот для сеттеров английских сидеть. Даун и лап. Даун вот так вот, как прямо. А даун это лапа вот так. Вот, она села. Молодец. И не забывайте, кстати, когда вы дрессируете собачку, ее хвалить. Я тоже молодец. Даун. Эмма, даун. Классический даун. Я не знаю, смогу ли вам его сейчас показать, поскольку на камеру. Вот камеру какую-то снимаю. Вот собака. Вот такой вот даун нужен. Я думаю, вам было видно. И если нет, напишите в комментариях, я один сниму видео, как собака делает даун. Эмма, сидите. Лапу давай, лапу. Вот, собака дает лапу. Я даю сухарик. Все равно мне нельзя забить желание даун быть. Она, кстати, любит все подряд грызть. Она все грызет, за что только можно. Она еще очень любит лизаться. Она очень мягкая, поскольку мы купили для нее специальный шампунь. Вот, шампунь. Очень хороший. С помощью него теперь собака у меня очень мягкая, шелковистая и блестит на солнце. И еще надо. На. Так. Это у нас шампунь для короткошерстных собак. Не знаю, хвост моей собаки можно считать короткошерстным? Да, по-моему, волосы как у меня. С экстрактом хмеля и багульника маслом чайного дерева. Так что понюхаю. Собака сама. Да, понюхаю собака.
Сама собака пахнет самой собой. То есть, как мы ее брали, так она и пахнет. А запах, знаете, я думаю, что сам багульщик это какашка. Ну, знаете, вот довольно-таки вкусно пахнет. Собаке тоже нравятся собаки мои. А еще нам ждет от меня очередной сухарик. Ну, это все, что я вам хотела показать про мою собаку. Всем спасибо за внимание. Пока-пока. Подписывайтесь на канал, если хотите больше, как я уже говорила, видео про моих пэтиков или вообще про что-то. Вы хотите видео про что-то, пишите мне в комментарии, я сниму. Наконец, для этого надо подписаться или просто пишите. Пока-пока.